Всем привет! К нам приехала Шкода Фабия. Человек жалуется на стук в ходовой части. Продиагностировали, определили, что порванный задний сайлентблок переднего рычага. И также тянет руль и есть резину. Сегодня будем его менять и вам покажем. Для начала поднимаем машину, снимаем колесо. Вот, сняли колесо. Сейчас покажем порванный сайлентблок. Вот она у нас оторванная от втулки. В общем, так. Нам надо снять передний рычаг. Он у нас прикручивается. Вот у нас 3 болта на шаровой. Один болт на переднем сайлентблоке. И один болт на заднем сайлентблоке. Болт с гайкой. Все, в первую очередь откручиваем шаровую. 3 гайки на 16. Вот. Одну гайку открутили, а 2 гайки отломалось со шпильками. Закисло. Придется высверливать и ставить сюда болт с гайкой. Но это будет потом. Откручиваем передний сайлентблок. Болт на 18. Все, открутили болт. Достаем. Все, теперь откручиваем задний сайлентблок. Точно так же болт на 18 и гайка сверху тоже на 18. Все, открутили задний болт, гаечку открутили руками и достаем болт. Все, болт достали. Затем берем монтировочку и отковыриваем, снимаем рычаг. Все, рычаг мы сняли. Вот у нас рычаг, старый сайлентблок. Вот он оторванный. И здесь оторванный. Вот у нас новый сайлентблок. Все, берем рычаг, идем на пресс прессовать. Вот запрессовали новый сайлентблок. Все, теперь устанавливаем на место. Наживили обратно рычаг. Вот здесь 2 болта другие поставили, болт с гайкой. Здесь тоже наживили, здесь наживили. Все, здесь сперва для начала затягиваем его без усилия, докручиваем просто до упора и обтягиваем шаровую, обтягиваем задний болт. Закрутили шаровую, закрутили задний болт. Теперь подпираем шаровую стойкой. Все, ставим у нас, чтобы был ровно рычаг. И теперь затягиваем передний сайлентблок. Натягиваем, затягиваем его на нагруженную, чтобы его потом при опускании на землю не порвало. Все, затянули сайлентблок. Опускаем стоечку.
Все, теперь ставим колесо на место и опускаем машину. Все, машину опустили, колеса обтянули. На сегодня закончили. Все, всем пока.